Модель обогревателя Belux B600. Потребление 600 Вт, среднее потребление 200 Вт в час. Как его подключить? Это очень просто. Мы снимаем крышку. Все можно сделать руками, без отвертки. Здесь мы видим немецкий клемник, вагон, который подключается нажатием пальца на клемму и достаем провод. Один, второй. Нажимаем, достаем. Клемик является немецким ноу-хау и выдерживает до 300 градусов перегрева. Плюс к этому, если даже здесь что-то замкнет, то э, в любом случае материал клемника самозатухающий и никакого пожара не произойдет, а э, все затухнет. Значит, как подключать? Мы за... берем два провода, земля и фаза. Оголяем их на 11 мм. Зачищаем. Продеваем в отверстие. Так. Нажимаем пальцем и вставляем до упора провод 1. То есть все, он у нас закреплен очень хорошо. И второй. Во второе отверстие. Все делаем без отвертки. Руками до упора. Все, подключили, закрываем крышку, надеваем, захлопываем. Ваш обогреватель готов к эксплуатации. Также кабель необходимо на разрыв поставить и подключить один провод разорвать и вставить в терморегулятор для терморегулирования который терморегулятор ставится на полтора метра от пола и э, необходим один на помещение. Можно ставить один терморегулятор на один обогреватель, можно один терморегулятор на три обогревателя. Главное, чтобы мощность общая была не больше 3,5 кВт. Если больше, то необходимо использовать магнитный пускатель. Также мы рекомендуем вам использовать УЗО-адаптер. УЗО-адаптер вы его включаете, в розет, вилку вставляете в него и дальше уже э, все это вставляете в розетку. Соответственно, обесп это обеспечит вам дополнительную безопасность и если что-то произойдет замыкание в сети, э, на этапе э, еще на этапе УЗО отключится электроэнергия и в обогревателе не произойдет КЗ. Спасибо.